Всем привет! Сегодня с вами Гудлак и в этой серии я вот создаю, ну не новый мир, я еще в нем не играл. Покажу вам, как можно дюпнуть вещи с помощью дюпнуть вещи с помощью бага. Но нужно будет скачать один чит, называется он Нудс. Я его, я ссылку на этот чит дам в описаниях. Так, вот, смотрите, мы Загенерировались, нам нужно сбить для начала дерево. Вот, э, нам нужно э, 4 на верстак, 8 на сундук. Ну и еще э, то, что мы хотим дюпнуть. Ой, извините, лагает сильно. Я сейчас перезайду, наверное. Вот, мы перезайдем сейчас и я вам все продемонстрирую Так, все равно немножко лагает вот смотрите у нас есть дерево переробливает делаем э, верстак ставим делаем сундук неважно большой или маленький на серверах этот бак не на всех серверах точнее этот бак пойдет. Вот кладем именно по одной вещи, отходим раз, два, три блока и на четвертом стоим, включаем наш э, наш чит и здесь должно быть такое вот вот здесь free game, нажимаем его. Вот, смотрите, вот это наш игрок, вот а вот это мы то, что мы можем делать. Вот видите, сбиваем сундук и нажимаем на него и ждем. Вот, смотрите, вещи вылетели. Вы берете вот так, а те вещи остаются вот там. Нажимаете назад. Этот фрикейм. Вот, и смотрите. Я сколько хочу могу умножить эти вещи. Все, они у меня бесконечные. Не, этот. А вот, да. Вот смотрите. Уи. Сколько хочешь. Так можно сделать с любым материалом. Э, с вами был Гудлак до встречи. Пока.